Всем привет! Сегодня я еду на отдых. Да, и что-то это заподозрено. Я решил отдохнуть от видео и от всего другого. Я решил приехать в лес, поотдыхать от всякой цивилизации и все другое. Ой, что это? Это что, заброшенное кладбище? Ну нет, ушки, страшно. Ну все равно нормального места нема. Пойду-ка я проверю. Ну ладно, потом проверю. Сначала палатку установлю, а потом уже что хочу, то и делаю. Ну все, я пошел устанавливаю. О, вот это местечко хорошо подходит. Буду сейчас устанавливать. Так, вот я и развел костер и установил палатку. Пойду посмотрю, что это на этой кладбище. Конечно, я не знаю, что тут, но это точно заброшенное кладбище. Офигеть. Тут какие годы, тут не видно. Какой-то 1600, какой год? Ой, тут 1300. Не видно тут ничего. А на этой чего? 1631 год. Чего? Это так нечестно. Ну честно. Но только откуда тут такие почти 1, 2, 3, 4. 4 могилы. Ну ладно, здесь ничего подозрительного нема. Пойду спать. Завтра буду охотиться на кабанов. Ой, что там шевелится? Кто там? Надо взять дробаш. А ну выходи. Выходи. Я найду тебя. Ну я туда точно ночью не пойду. Ну возьму-ка я закрою машину. Потому что вдруг сюда какой-то воришка войдет. Обязательно надо развести огонь по всему этому. Вот так вот сюда, сюда и вот там назад. Вдруг будут идти медведи или волки. Не знаю, что будет. Так что развяжу тут несколько огнев и пойду спать. Вот и последний костер. Все, никакой медведь и волк сюда не подойдет. Ладно уж, но все равно как-то стрёмно, особенно здесь. Особенно на цивилизации. Ну ладно, посплю, дробаш положу сюда. Пора поспать. Доброе утречко. А что уже? Начинается утро? Ладно, потушу-ка я везде огонь. Надо сделать зарядку. Опа. Все, сделал зарядку. Сейчас уберу огонь. Что он тут будет делать? И пойду охотиться на кабанов, на волков. Что встретится эта живность. Ну и прибью. Заодно обед будет готовый из свинятины. Ладно. Вон он, кабанчик. Сейчас я его застрелю. На. Так, забрал его мясо, теперь буду направляться домой. Так, сейчас опять развяжу огонь. Все. Вот теперь буду жарить мясо. Пока что мясо жарится, пойду посмотрю, а то там кто-то бегал как будто. Может быть заяц, пойду проверю. Чего? Это черепа? Страшно. А вдруг это и правда? Такие странные могилы. Но тут нема. А почему здесь есть? Странно. Ладно, пойду, это страшно. Ой, страшно. Может быть, уеду отсюда. Ну ладно, не буду уезжать. Вот как раз мясо готово. Ням. Ох, вот это я наелся. Пойду прогуляюсь по природе. Так. Ну, ничего тут можно найти. Ну, пойду все равно покатаюсь по лесу.
Ух, вот это я накатался. Ладно, надо припарковывать машину перед глазами. Вдруг кто-то украдет. Пойду-ка я спать. Эх. Ну все. Эх. Ой, спать? Какой спать? Сейчас же только несколько вечера. Ладно, поброжу тут. На палатку залезу. А если сюда залезть? Тихо, тихо, тихо. О, нет. Я залез на дерево. Ура! Буду здесь смотреть на что-то. О, уже стемнело. Уже луна поднялась. Пойду-ка я спать. Да. Что так неудобно, с чем-то воняет, как будто протушим. Ладно, пойду-ка проверю. Это зомби! Это зомби! Офигеть! На тебе! На! Что это было? Это настоящий зомби! Ладно. Ой, страшно. Это мне показалось, психологу надо. Ладно, повторится. Лучше пойду и забаконирую. Так, где тут мои доски? Ладно, потом. Ух, ну как-то хоть забаконировал. Ладно, пойду спать. Причудится ты такое. И настал тот день, что зомби ожили. Эти были трупаки. Не знал я, что такое случится на природе. Но подумал я, что с этим пора заканчивать. И они выломали дверь. Так, что они тут делают? Эй вы, зомбари! Быстро прилетаем. Что вы хотите от меня? Помогите! Ну нафиг, даже палатку не буду убирать. Всем пока, пока, я уезжаю отсюда. Всем пока, пока.